Португалия одна из самых бедных стран Европы Вы посмотрите Какие мусорники у них Чистые Опрятные Мне кажется Их кто-то даже ну, Чисто Их по-моему даже кто-то протирает тряпкой Чтобы они были чистые Вы понимаете? Ну, блядь. Это мусорник а это, кстати, мусорная машина. Чистая мусорная машина. Ну, это ж... Ну, это говорит о культуре людей. Я уже молчу, как мусорники в Украине выглядят. Было бы неплохо, если бы они выглядели, как в Португалии. Было бы... Я уже молчу там про какую-нибудь Швецию. Это и есть самый главный уровень, показатель развития народа, а не, а не даже количество денег.